Ветер холодный такой, он врезается в память. Ты говоришь, не печалься, пройдет к декабрю. Просто старая песня. Выключить или оставить? Ты говоришь, а я на тебя не смотрю. Мимо смотрю, где сухая, как старая кожа, как паутина, прозрачная, словно роса. Тихо стоит твоя тень, лет на 10 моложе, с блеском еще не погасшим в холодных глазах. То усмехается, злобно, смешливо и остро, то говорит, не смолкая, о страхах, о странах и снах. Я потеряла тебя на одном из кривых перекрестков. Нет, говоришь, я скорее себя обрела. Я пожимаю плечами, и спорить, я знаю, без толку. Но не могу отвести от нее свой тоскующий взгляд. Я так скучаю, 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 мне больно и горько. А тени твоя и моя без укора стоят и молчат.